CK Star Sims of Mix. Мы такую рыбу берем без подсаки. Смотри, раз и все. И она спокойна. Она не дергается, видишь. И вот она, смотри, видишь? Тут уперся в угол большой и два плавника, вот она. И все. Зеленый червяк вот тут взял. Козлики, нема лящей. Поехали. Я не знаю, что он его уже Ганзел. Да, немножко был с пробелом такой, но там еще лучше. А этот красавец. А ну-ка покажись. Да, сейчас ты Да, я положу. Подними. Попробуй сам. Попробуй, давай. Красавца. О, это, вот, это Уже около кила. лящ. Это можно сказать, что это лящ. Да? Красавец. Новый спиннинг сегодня в действии. Гнется. А ну-ка там. О, рыба. О, Дурной. Дурной ты. Новый спиннинг. Учу 100-й раз Петровскому, как брать правильно рыбу. Ай-яй-яй, куда ты? Эй, выходи. Смотри. Класс. И все. И потом ничего, как за уши берешь. И все. ой, какой красавец. Ой, горбатенький. Какой-то, как дельфин, да? Красавец, Где да? ты видишь спина? Что-то да, дефект. Ну, он пойдет хорошенький такой. Петров поймал очередного ляща. Паса такой здоровый, что Тоже ровненький возьму. ваши мне с этой руки, я не переверну тогда. Даже красавец. Очередная поклевочка. Сальный вариант. Я думаю, в чем дело. Так тяжело идет. А он, видишь, под кормачком. Сальку кушает. Так, рыбка. До свидания. Надо объедать нам. Небольшой. Ну, сальный вариант. Под кормачком. Скажут, что это я одного и того же все время вытаскиваю и показываю. Ты знаешь, этот глотнул. Этот глотнул аж самое не хочу. Сейчас мы его палочкой попробуем.
Разверни и положи, я сам. Все, довольные морды едут домой. Наловили рыбы, полный торт. Рыбалка удалась. День прекрасный.